Я приветствую всех, друзья, на первом моем стриме по игре Battlefield Hardline. Сегодня мы сравним версию PS4 и версию ПК. У меня достаточно мощный, насколько вы знаете, компьютер, поэтому сравнение будет интересным, я думаю. Насколько современные компьютеры готовы тянуть эту графику в 1080p 60 fps, то что уже анонсировали и сделали для PS4. Стрим в ТВ трансляции, говорят, да? Пожалуйста. Сейчас исправим авиатор недоразумения. Так, нажимаем кнопку Options. Все, перенес куда нужно стрим. Поехали. Не забываем ставить плюсики. Будьте мужиками. Поддержите стрим. Ну, что у нас так долго грузится? Ага, и нам предлагают сделать Facebook шаринг, чтобы мы получили дополнительные плюшечки для апгрейдов оружия. Черт побери. Что же делать? Придется включать. Пускай все мои друзья и коллеги знают, что я играю в Battlefield Hardline. Это же правильно. И все они пускай мне завидуют. Ай, не может игра соединиться с Фейсбуком. Какое несчастье. Да, что же делать? Не судьба. Поехали. Посмотрим, какие у нас тут настройки. Speaker type мы сделаем headphones. Speaker configuration surround, все верно. Субтитры включим. С яркостью вроде бы все хорошо. И let's do it. Да, говорят, завидовать будут. Все верно, все верно. Пускай завидуют. Такс. Давайте начнем, наверное, с туториала. Haste, blood money. Давайте haste. Haste это то, что позволит вам организовать настоящее ограбление. As a criminal, you are striving to break into armored vaults, escape with the loot, and take it to one of your drop-off locations. But watch out for the cops moving in on your position. Be advised, 211 in progress. Suspects are at the vault. As a cop, you are responding to a robbery in progress call and are working to prevent the criminals from cracking the vaults. RPG, take cover! All units, all units. The package was dropped. Criminals having difficulty arming one objective can focus on another one. Once a vault is armed, the criminals have to defend it until it's cracked. Cops can work together to intervene. 1064 dispatch, we are surrounding the area. Take out the criminals and disarm the vault with an interaction. All units, the vault has been disarmed. After a vault is cracked, the criminals have to steal the packages from inside. We gotta go, go, go! Our guys have a package. Get into the drop-off. Waste these assholes! Once the criminals pick up a package, they must secure it at one of the two drop-off locations, all while avoiding the cops. Suspect, your situation is untenable. Put down your gun and surrender immediately. RPG!
can work together to coordinate an assault on the escaping criminals. You got nowhere to go, asshole! Look out, sniper! Release the frog! We have a man down! Package carrier down. You're almost at the drop point. Zip lines can help traverse locations for a clean getaway. If the cops can stop the criminals from scoring before the round ends, they win. Otherwise, the criminals win after the second package is delivered. Что можно сказать, что с первого раза все не так понятно? Друзья, я сейчас перезапущу трансляцию. Потому что говорят, на премиуме какие-то квадраты появились. Я немножко увеличу битрейт, чтобы вашим глазам было приятнее. Никуда не уходите, трансляция возобновится через несколько секунд. Вроде бы все нормально. Поехали дальше. Теперь у нас, ну, с режимом Haste мы разобрались. Давайте тогда начнем с него. Потом будем тестировать Blood Money, сервер браузер, Quick Match. Да, давайте начнем с Haste, с ограбления. Gunmen are apparently attempting to rob armored trucks in downtown Los Angeles at this hour. Traffic to and from the area has been diverted. Stay with Sky 5 for updates on this developing story. Интересно, какой это город? Кто знает, друзья, какой город, прототип какого города используется в Battlefield? Кем ты работаешь? Дворником по утрам. А потом вот стримлю остаток дня. Долгие загрузки, однако. И опять красивые картинки. Breaking news. Город выдуманный, говорят, да? Зачем играть в шутер на геймпаде? Привык. Ну а сейчас я тестирую PS4 версию игры. Hammer H1, если это был вопрос, то конечно пойдет. Ты просто знак вопроса почему-то не ставишь. Окей, стартуем. Старт через 3, 2, 1, 0. Мои парни, да? Вах, какая картинка. И правда, 60 FPS, друзья. Full HD. Не наврали. Круто. Окей. Оу. Где копы? Где? Опа, друзья, для того, чтобы увидеть всю эту красоту, конечно же, вам понадобится премиум подписка. Но если что, я вас предупредил. Постоянно стримлю новинки с консоли нового поколения и ПК, так что... Что такое-то? Hold to pick up operator. Ну так я делаю, ну что, что? Взял? Так, уходим. Защитите курьера.
Уходим на зону высадки, нам говорят. Так, а можно тачку-то взять? Нельзя, да? Ну-ка-то я пойду посюда тогда, там все зарубаются. Вот же стоят мотоциклы. Как сесть-то? Есть! Интересно, как можно камеру поменять? Все, уходим. Да, загрузил я туда посылочку. Странно. А где копы-то? Или это наши? Да, это не наш вертолет-то. Опять копы. Есть, мы сделали это. Говорят, хреновая картинка на премиуме. Ну, я могу попробовать ее изменить, сделать еще лучше, но если будет лагать, давайте тогда поменяю. Не знаю, мне как сказали, я так настроил там, что какие-то странные требования стали к потоку. Почему на премиуме мыло? Хороший вопрос, конечно. Знать бы еще ответ. Давайте перезапущу трансляцию. Никуда не уходить. Перезапустил, сейчас должно быть лучше, потому что постобработка будет просто идеальной. Посмотрим. Armored trucks rendered helpless in downtown Los Angeles. Brazen thieves working in broad daylight. And a city waiting to see what comes next. Sky 5 has the story. Ждем начала загрузки, и вы мне скажете, картинка изменилась или нет. Напишите, как вообще сейчас слышно, по уровню звука, все ли хорошо. В чатик черкните, пожалуйста, уровень звука нормальный, либо игру нужно убавить, может быть, еще. Наверное, очень тяжело играть за копов, я так предполагаю. Уже, говорят, видно, что лучше стало, отлично. Ну, если будет сильные лаги, то вы мне скажите, потому что вот с таким качеством картинки, которую я сейчас передаю, сервер почему-то не справлялся с обработкой. Не знаю почему, и у всех почему-то все лагало. Лагает, а лагает-то на чем, на премиуме или на бесплатном? Зачем играть в шутеры на геймпаде, спрашивают? Так я же тебе отвечал уже неоднократно, что привык. И я сейчас играю на компе.
Ой, не на компьютере, не, на PS4. Что, можно ехать, да? Уходим. Ух ты, меня убили. Интересно, это навсегда или нет? Голову прям попала. Нет, диплой можно сделать. Так, друзья, есть ли те, у кого вообще ничего не лагает? Напишите, пожалуйста, и сразу же пишите, у вас премиум или бесплатное качество, чтобы я понял, что лагает, а что нет. Меня-то посадите. Оу, свой же убил. Подлагивает на бесплатном, премиум не лагает. Шикарно не лагает, бесплатное. Да-да, все супер. Мне премиум и бесплатное не лагает. Ну вот вам и ответ на вопрос. Я не знаю, как на бесплатном может лагать, там просто капец какая картинка. Стоп, а тут посылку-то надо забирать или нет? Вау. Просто вау. Это эпик. Так, а где я могу взять, интересно, посылочку с деньгами? Я больше не вижу ни одной. Оу! Пока отвернулся на чат, меня убили. Но если, да, знаете, если даже у GD не лагает на бесплатном, тогда все точно хорошо. Потому что этот парень постоянно лагает. Ну да, премиум полезная вещь. Да, что-то я как-то... Могу понять, как сделать вид от третьего лица в кабине. Что за кнопка должна быть такая? Видимо, я далековато уехал. Окей. В эту машину нельзя сесть. Это вот курьер, да? Все, все идем за ним. Target
Черт, я боюсь туда идти, там враги. Я не понимаю, что меня убило. Люки Годдард какой-то. Небольшой я эксперт в серии Battlefield. Так, забираем посылку. Что нужно делать? Там какой-то злой типок он. Да ладно, я им прям в голову засадил. Хорош. Ай, не успел убежать от гранаты, а? Буду ли я показывать сравнение GTA в октябре? Конечно. Вот так вот после взрыва гранаты можно восстановиться. А что ж такое? Откуда стрелял-то? Снайперок, что ли, появился у нас? Интересно, как оружие поменять? Да что ж такое? Ты опять убил меня из снайперки. Так, давайте-ка к ребятам лучше, нет? Вот сюда. Откуда стреляли, видимо, с вертолета? На какую платформу покупать GTA буду? Ну, я, скорее всего, на PS4 буду играть. Там явно какие-то проблемы. Here we go. Take the wheel. Есть. По-моему, там опять какой-нибудь снайпер. Чё, поехали? Да, кстати, бита, смотрите. Опа! Вот что-то я смотрю какое-то. Ну ладно. С обрезом, да? Как вы поменяете раскладку, да, оружие? Вот я на чужом мотоцикле еду. Надеюсь, парень умеет водить.
А, выбор класса, понял. Ну, сейчас после игры разберемся. Пойди оттуда. Да, там кто-то очень неплохо шмаляет. Ааа, граната. Ну как по лестницам подниматься, это же вообще жесть. Поднимут меня, нет, интересно? Как мне игра, пока не понимаю. Плохо говорят, что стрим никто не смотрит. На Твиче никто не смотрит. Переходи на Gamers TV, там вся движуха. На Twitch идет рестрим. Да, снизу вот зашел. Ловкач вообще, как он смог это сделать? Поднимут, нет, интересно. Поднимайте, парни. Так, механик, энфорсер. Парень-то там, видимо, сидел в качестве шофера. Так, по-моему, нам сюда, если я не ошибаюсь. Here, you drive this thing. Куда теперь, парни? А, вон туда, наверное, да? Эх, без меня уехали. Криминалс, а, нас уничтожили. А что мне понравилось на E3? Да сегодня поговорим, друзья, после этого стрима. 18.00 по Москве, у нас будет специальный стрим, где вы можете высказать свои мнения, задать вопросы мне, Артему Динамику. Бот, мы здесь остаемся. Видишь, сколько народу? Так. А, нельзя, что ли, стартануть с теми же ребятами-то? Только quit можно нажать и все? А, нет, следующий раунд начинается через 21 секунду, все правильно. Видите, я небольшой эксперт в батле. Иногда мне их меню... Особенно на консолях у них очень странное, конечно, меню бывает. Я смотрю, версия для ПК уже тоже установилась. Пока что, видимо, карта всего лишь одна. Нет, на ПК игра установилась, но я играю пока на PS4. Игра выглядит здесь просто замечательно. Что, надо выбирать... Давайте Professional попробуем выбрать класс. А, так я коп? Тем лучше. Поехали. Наконец-то дали поиграть за копов. Okay, Here,
А-а-а! Дурацкий класс со снайперкой. Сейчас поменяю. Нужно же еще места знать, куда. Вот эти вот Enforcer. Так, Mobile Command Post. Ага, опять почему-то. Не показалось ли, он упал? Да, он упал. Тут же пропал. Дальше куда? 95 метров. Поехали туда. Пока закопов как-то... Да, ёлки, он не мог меня задеть. Хорош. Я отошел от машины. Ух ты, вот это я не во... совсем не вовремя, конечно. Отреспавнился прям под пули. Так, дальше цель, цель, цель. Понятно. Все, что ли? Нет. Победили. Супостаты, а? Говорят, это лаги батлы. Понятно. Ждем начала следующего раунда. Пока поиграем в этот режим. Механика брать. Какой серф, спрашивают? Ну, какой дали? Не знаю, это PS4, тут вряд ли можно как-то какой-то серф выбирать. Хотя, наверное, можно. Если есть у кого-то на PS4, хотите присоединиться, сейчас как только посмотреть. Ну, мы играем пока что в бета-версию, здесь всего лишь одна карта, непонятен какой будет синглплеер, поэтому рано делать выводы. Так, говорят, механика, бери, там есть шотган. Давайте попробуем. Customize.
А, я опять за бандитов играю, да? Интересно, надо как-то научиться. Вот, отлично. Да что ж ты будешь делать? Никак мне не удалось в него попасть ни битой. Но механикам интересно. Нужно будет попробовать дальше. Да. Слишком много народу. Копы здесь неплохо обустроились, надо сказать. Ну-ка вот сюда, на крышу. Странно, я на крышу хотел запрыгнуть и оттуда поснайперить. Что-то мне не сработало. Опа, опять спрятался, меня все равно убили. Интересно, где сервера находятся? В США, что ли? Так, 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 седан, седан. Давай сразу в тачке. А вот теперь у меня снайпа. Что на самом деле зря. Замечательно. Я не могу повернуться почему-то. У меня совсем со здоровьем проблемы. Опа, откуда? Даже уже здесь снайперки завелись, да? Понятно. Да, на Соньке 4 игра. Все померли, да? Печалька. The Dead Rise, видите? Видимо, намек на Dead Space. Так, ну что, тачка-то есть какая-нибудь, нет? Неужели пешком пились? Вот эти вот, видимо, тачки, ну, совсем никак не ездят. У меня терпения хватает играть, ну надо разобраться в игре. Дело может быть не в игре, а во мне. Так,
Так, может быть, тачку все-таки взять? Блин, вообще не берутся машины. Опа, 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 опа. Уходим, уходим, уходим. Вон там какой-то говнюк. Тут тоже. Эта игра напоминает, скорее всего, The Heist. Как-то так это называется. Да как он здесь отреспаунился? Снайперит кто-то. Очень неплохо. Так, точка-то какая сейчас? А как-то у парней вон парашюты откуда-то берутся. Опа! Сзади. Подлец. Так, машины берутся, нет? Нет, нельзя. Или что-то можно взять? Тут тоже нельзя. Может, ты меня посадишь? Эх ты, нехороший человек. Все колеса разобрали. Да блин, почему у меня удар битый-то пошел, интересно, а? Так, а если энфорсера сделать? Проиграли. Давайте попробуем, видимо, другой режим поиграть на второй части. Здесь не очень понятно. Mm-hmm.